Сегодня 10 сентября 2019 года. Вот. Сегодня был с утра сильный ветер и дождь. Я собрала детей, мы пошли на улицу. Когда мы вышли из подъезда, я сказала открыть зонты. Первая открыла Лиля. Ее ветром сдуло, она упала. А когда Вова открыл этот зонт, просто полетел. Он перелетел через забор, через ограждение и полетел уже к машинам, где стоят они, под окнами. Вот. Мы с Сашей полезли под забор за этим зонтом, поймали его. Я детям сказала стоять пока. И Лилечка открыла, не открыла, вернее, встала свой зонт, так держит, как грибочек, крепко. Говорит: Вовочка, вставай под зонтик. Вот, чтоб не промок. И его, пока мы там с Сашей ловили зонт, она вот так бережно позаботилась о своем братике. Потом я поняла, что проще закрыть зонты, а то будет очень трудно дойти до садика. И мы вот так вот капюшон одели и пошли в садик. Потом я их отвела, вернулась домой. И с Сашей мы начали, как всегда, завтракать. Вот. Я решила сегодня послушать, кроме таких мотивирующих и обучающих видео, посмотреть еще такое познавательное видео. Я 3 видео смотрела про орлов. И почему начала о них смотреть? Потому что слушала проповеди Джейка об орлах. Он рассказывал в сравнении, потому что в Писании, в Библии очень много тоже сравнивается такой вот, допустим, местописание: наша молодость обновляется подобно орлу. Вот. И полетим, там, допустим, и не устанем. И мне было очень интересно вот такие вот, как бы, какие моменты, что Бог имеет в виду, когда говорит орел. Что за образ такой? Помимо того, что это очень сильная, мощная, такая универсальная птица, она очень красиво летает, и у нее высокие показатели полета, высота, скорость и так далее, устройство глаза, перьев и так далее. Вот по структуре, по строению просто феноменально. Но помимо этого мне очень понравилось, что они создают пары на всю жизнь. И даже если орлы улетают, допустим, перезимать в другое место, они возвращаются всегда в тот же дом и достраивают свое гнездо. И с каждым годом гнездо становится больше и больше. И они строят гнездо на самом высоком месте. И бывает, что дерево не выдерживает под этой массой и рушится. Но вот очень такой важный момент, что гнездо строят вместе, верные на всю жизнь, образуются семьи. И когда гнездо готово, самка выкладывает яйца, бывает обычно 2, максимум 3, но обычно 2. И потом они по очереди высиживают, по-моему, 8 месяцев. Я во время кормления Саши могла упустить вот именно. Он, по-моему, 8 месяцев сидят и высиживают яйца. И друг друга отпускают, они кормятся, делают свои нужды. Самка ходит в туалет только вдалеке от гнезда, чтобы на территории этого дома всегда была чистота. Это тоже очень интересно. И когда ребенок вылупляется, папа обычно приносит пищу и кормит. У него острый клюв, как ножик, и он его разделает и кормит. Мама в это время летает, питается. Потом, значит, когда дети подрастают, им около 3 месяцев, по-моему, 3 месяцев. Но цифры могу ошибиться, потому что параллельно я дела делала.
ребенок потом начинает сам кушать, потом его, значит, из гнезда, ну, как бы делают возможность, чтобы он вышел, если он не осмеливается. Его рыбой манят, допустим, например, на ветке родители садятся и подманивают. Или же вообще не кормят, но там уже в зависимости от семьи, так сказать. И когда уже ребенок подрастает сильно, вот тогда они даже вообще не кормят его. Сначала покажут, как ловить, а потом вообще не кормят и не подпускают. А орлы как бы созревают там не на следующий год, а несколько лет для того, чтобы образовать снова семью. И молодые орлы на следующий год возвращаются к семье и пытаются быть рядом с родителями. Но родители им уже не помогают. Такой вот строгое обучение, но когда нужна ласка, любовь, они вот максимально выкладываются. И еще бывает такой вот момент, что в гнезде, если вылупляются два птенца, один погибает, а второй становится сильным, хотя родители приносят еду для всех, но так как есть сильный, он его слабо не дает кушать, и тот погибает, или сам выпадает с гнезда, или его брат или сестра выпинывает, или сам умирает от голода. Как бы вот такая вот жестокость, но выживают сильнейшие. Вот. Я это все делала, пока там гладила белье. Сегодня я погладила. Все замечательно. Потом Саша сегодня очень плохо спала. Часто просыпалась. И я хотела сегодня днем поспать, но получилось только 20 минут. Потом все, больше на руках ее укачивала. Вот. И вот так вот день прошел очень быстро. Потом мы пошли за детьми. И я их забрала, мы чуть погуляли возле садика. Потом зашли в магазин, купили продукты на ужин и пошли домой. Вот. Я их покормила всех. И сегодня папа объявился и сказал, что хочет пообщаться с детьми. Он позвонил, он еще в Сыктывкаре с воскресенья. Он детей не видел. Рано в воскресенье уехал. А детей его не видели с утра. И я включила им по WhatsApp пообщаться с папой. Думала, покупаю в это время Сашу. А он поговорил с ними минутки 2-3, вообще очень быстро. Я даже не успела там воду набрать. И тут началось. Они так орали, так плакали. Вова говорил: папа, приди, папа, не выключайся, но уже выключился папа. Короче, тут началась у них истерика у обоих. Слезы, рев. Они соскучились по ним. Я, чтобы их успокоить, сказала: давайте мультики посмотрим. А мне все равно надо Сашу купать. Ну, выбрали. Лили просила жвачку купить сегодня, детскую. Я никогда не покупала, сегодня думаю, ладно, куплю. А ей она не понравилась. И она, видно, пошла выкидывать мусор. Я слышу, кричит. Кто-то кричит на кухне. Ор такой. А я в ванну набирала для Саши. Забегаю на кухню. Вова орет просто. Ничего не понимаю. Смотрю, крови нет. Я так испугалась. Думала, не знаю, что произошло. Я просто благодарю Бога за то, что Он хранит моих детей. Вот это просто единственное. Просто слава Богу. Потому что получилось так, что Лилия выкинула мусор, начала закрывать дверь в шкафу. И Вова наклонялся, короче, к мусорке. И вот этот вот угол двери, самый угол, ему вот 7 миллиметров от глаза долбанулось. 7 миллиметров. Просто слава Богу. Я ему помазала мазью от синяков. Посадила их, они смотрели мультик. Я Сашу покупала, но они разжевкиные уже были. Вот.
они скучают по нему, любят его. Это было неприятно. Да. А так, день прошел нормально. Сегодня еще с мамой разговаривала по телефону. Вот. В общем, все хорошо. Все живы-здоровы. И мы это переживем, и все будет нормально. А завтра я записала Сашу на прием в поликлинику. Надо будет отвезти детей в садик и с утра идти в поликлинику. Вот. А завтра в ЦДУД у Лилечки. Завтра первый день танцев. И мы уже собрали сумки, как всегда, с вечера. А я справилась сегодня идеально. Сейчас записываю видео, Вова лежит еще в кроватке. Но он уже молодец, он не бегает, не кричит. Я ему объяснила, что пойду укладывать Сашу. Засыпайте тихонечко. Так он и делает. Лили, смотрю, уже спит, а Вова еще нет. И вот время 21:35. Просто я умничка, молодец. И сегодня лягу пораньше. Вот так вот. Так что спокойной ночи.